Агния Барто, Любочка, рисунки Огородникова. Текст читает Андрей Москаленко. Синенькая юбочка, ленточка в косе. Кто не знает Любочку? Любу знают все. Девочки на празднике соберутся в круг. Как танцует Любочка лучше всех подруг. Кружится и юбочка, и ленточка в косе. Все глядят на Любочку, радуются все. Но если к этой Любочке вы придете в дом, там вы эту Любочку узнаете с трудом. Она кричит еще с порога, заявляет на ходу: у меня уроков много, я за хлебом не пойду. Синенькая юбочка, ленточка в косе. Кто не знает Любочку, Любу знают все. Едет Любочка в трамвае, она билеты не берет, всех локтями раздвигая, продвигается вперед. Говорит она, толкаясь: фу, какая теснота! Говорит она старушке: это детские места. Ну садись, вздыхает та. Синенькая юбочка, ленточка в косе, вот какая юбочка во всей своей красе. Случается, что девочки бывают очень грубыми, хотя не обязательно они зовутся Любами. Спасибо.